the shadows in the corners of your mind. I go where the wind blows. I run but I don't hide. I hear the... Всем привет! Сегодня у нас на ремонте Ford Connect 1.8, 2003 год. В общем, проблема такая, что мотор сначала начал стучать на оборотах, потом вообще даже на холостых начал стучать. Все это буквально произошло за 3 дня. Вот, поэтому похоже очень на проворот шатуна, но на холодную он сильно дымит. Именно на холодную, на горячую все нормально. Поэтому сейчас начинаем с мелких ремонтов, то есть смотрим зазоры в клапанах, проверим форсунки. Вот, видно, снял уже клапанную крышку. Сейчас покажу подробнее, что для этого нужно. В общем, работаем. Поехали. Вот, снята клапанная крышка. Снят еще маслоуловитель. Вот он отдельно идет. Так, по болтам у нас вот что получилось. Получается, вот эти 4, ну, я так понимаю, тут 4 гайки должно быть. Хотя не факт, хотя, наверное, вот сюда вкручивается болт. В общем, вот 3 гайки с болтом. Болт у нас вкручивается в центральную шпильку. Вот такая идет. И 3 гайки, которые держат патрубки. Вот у них эти места крепления. Также и на этом патрубке 2 крепления. Вот. Потом эти 3 болта у нас идут на клапанную крышку. Они в 3 местах. По центру и по краям вкручиваются. И вот эти гайки, это у нас 6 гаек от как раз таки маслоуловителя. Вот, сейчас проверяем зазоры. Смотрим, что как зазоры тут регулируются шайбами. Сейчас попробую показать. Вот, если видно, там стаканы. Вот как раз где, который слева, видно выступ, чтобы подковырнуть шайбу. Вот. Дальше с клапанной крышки снимаем. Сейчас сфокусируюсь. 1 патрубок, 2 патрубок. И здесь сзади 3 патрубок. И 1 фишка. Куда-то. Вот она. Вот эта фишка. Здесь все просто нажать и снять. К сожалению, у меня с собой сегодня нету ни штатива, ничего. Поэтому поставить камеру и показать, как буду регулировать, не смогу. Но сейчас замерю и включусь, покажу, что получилось, что по зазорам. Итак, произвел замер зазоров. Вот так вот у нас все получилось. И получается, выпуски у нас все большие. Так, но все равно стук у нас не из-за этого, клапана у нас не зажаты. Сейчас снимаем форсунки и будем смотреть поршни на провал. Заодно снял кожух ГРМа. Вот тут все в масле. Все, снимаем форсунки и смотрим. Забыл сказать, как снять форсунки, мало ли кому пригодится. Получается, откручиваем трубку от форсунки, откручиваем от рампы. Ну, не откручиваем, а ослабляем, чтобы трубка у нас свободно ходила. Далее отстегиваем вот эти фишки. Вот здесь вот с 2 сторон зажимаем, и они снимаются. Дальше трубки в сторону отводим. Потом откручиваем вот эти болты. Снимаем лапку и достаем форсунку. Ну и обратку еще, шланчики вот эти. Каждой форсунки снимаем. Все, форсунки будут достаны. В принципе, делов
на 2 минуты. Все, погнали снимать. Итак, нашел я стук, вернее причину стука. Это все-таки оказался проворот штына на втором цилиндре. Проверил, получается, видно, не видно. Поднимал поршни в МТ, каждый поршень, и через форсуночное отверстие надавливал. И вот второй поршень проваливается в верхней мертвой точке, что означает, что он провернут. Дальше дозваниваемся до хозяина, будем решать, что либо ставим контрактный мотор, либо капиталим этот мотор, но скорее всего все-таки будем ставить контрактник. Дозвонимся, получим добро на то, чтобы снимать этот мотор. Узнаем по срокам, когда будет новый. И будем делать дальше. Пока вот получим сейчас добро, я начну разбирать. Разберу морду, сниму мотор. В общем, все подготовлю к новому мотору. Новый мотор будет без навесного. То есть, соответственно, с этого мотора надо будет все навесное снять и переставить на тот. Ну, в принципе, пока что все. Думаю, на этом первая часть закончится. Ждем продолжения, ждем ответа хозяина. Как начну разбирать, возможно, это уже будет завтра, так и начну снимать вторую часть. Все, на этом все. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мои соцсети, пишите вопросы, задавайте, отвечаю всем. Не быстро, конечно, бывает, но отвечаю. Все, всем пока.